Степан Щипачев, солдат. Он там, на Эльбе, далеко от дома, дошел до края самого войны. Он в стольких битвах не оглох от грома, а вот сейчас оглох от тишины. Он, улыбаясь, жмурится от света, еще пропавший дымом весь в пыли. Так вот она, товарищи, победа! Так вот, когда мы до нее дошли, воочию смерть глаза его видали, но он сумел и смерть столкнуть с пути. Суровые солдатские медали блестят от солнца на его груди. Ведь это ж он из Эльбы черпал воду своим помятым котелком звеня. И вспомнил он товарищей по взводу, что не дошли до праздничного дня. И вспомнил он о родине, и мог ли не вспомнить, как она сейчас близка, пусть ни в какие не видна бинокли, не к ней ли уплывают облака? Она сейчас как о любимом сыне, салютным громом говорит о нем, кто на плечах могучих вынес всю тяжесть битв, не дрогнув под огнем.